смотри, видишь нашу деревню ведь, да? Ты должен сказать примерно, за сколько времени мы ее сможем обойти. Полностью именно всю деревню. Ну да. Ну, 8. Если мы сейчас ее обходим за 7-9 минут, знаешь, что ты выиграешь? Дом. Яблоню. Полетели. Нам надо пешком идти, если что. Стой, Егор, ты слышишь? Там кто-то орет, прям как будто какой-то медведь. У тебя 3 минуты, кстати. Давай сейчас обойдем деревню и вернемся сюда. Ты знал, что у нас в деревне завелись волки? 20 секунд. Нам осталось пройти где-то метров 10. Быстрее, пошли. Егор, все, время вышло. Ты выигрываешь целую яблоню.